Всем привет, ребята. Меня зовут Илюша. И вы как думаете, где я? Да, я на руднике. Я в деревне. На папином день рождения. Приехали жарить шашлыки. И угадайте, где? Непонятно еще? Нет? Смотрите, раз, два, три. Вот где я. Я залез. Костя. Вот Костя. Там вот кролики. Я не буду вот так поднимать, а то я могу... Вот это, что с ним? Ребят, а мне не нравится. Он холодный еще. Постойте-ка. Он холодный. Ребят, мне кажется, ему плохо. Надеюсь, он не ГГшница. Вот самый белый, смотрите. Да. Вот тут стоят пельмени. Итальянские пельмени.